Есть очень хорошая менеджерская поговорка э, в Штатах. Она называется так The shit stops here. То есть дерьмо, если оно и есть какое-то, оно останавливается здесь. Если надо выгребать дерьмо, это ко мне. Смотри, я задаю те вопросы, которые я хочу задать. Я хочу услышать ответ, который я хочу услышать. Не ты, не ты, не ты, не есть лидером. Представьте себе, что весь ваш результат это одна тарелка. Кто приносит в эту тарелку больше всех усилий? Кто старается больше всех, чтобы это получилось? Кто создает максимальную подвижку к тому, чтобы у вас были продажи из вас всех? И ты считаешь? Горя у нас нормально придумывает, много ну как у нее много идей. У вас команда? Да. Понятно. Вот вам и ответ. Уже не абсолютно сбалансированная команда. То есть у него идеальная команда, и никто не хочет быть лидером. То есть из них никто не лезет наверх. У вас есть кто-то в команде, кто хотел бы э -э руководить? Да, пожалуйста, я могу руководить. Значит, Давай на, на следующую селёк, неделю селёк. ты будешь главный. Посмотрим, Хорошо. как у тебя будет выходить. Договоримся. А, и этот вот. Возьмите второго человека. Есть О. еще отдел продаж, кто-то хочет возглавить. Разделите их на два сейчас. Половину людей берет себе новый человек, половину людей берет себе Оля. Они приходят, и она выбирает кого-то. У него есть право провести собеседование. Потом они бросают монетку. И он говорит, Виталик работает со мной. А Оля говорит, а я выбираю Таню. Как в футболе в команде? Training, То есть тест. два руководителя, две команды. Два отдела продаж. Юность и этот вот меняются каждую неделю. Через месяц Второй мы подведем итоги. Один уходит, один остается. Он может остаться в команде, но он будет под тем, кто выиграл. То есть он может руководить отделом продаж другим тем, но будет один лидер продаж через месяц.